не так давно, всем здорово, заметил, короче, вот такой скрип. Как будто, хоть я и менял подшипники, все установил правильно, не было ничего, сколько уж я проездил. Вот, его как будто такое ощущение, как будто закусывает, и вот такой звук издает. Чтобы понять, откуда идет звук, мне пришлось еще полподвески, короче, расканифолить, да, видите как. Вот. Звук четко вот идет. Причем задевает это вот как будто бы об эти сальники, которые вот стоят вот здесь. То есть это слышно только когда происходит маленькое трогание. Ну понятно, потом уже пофигу, просто летишь. С той стороны ничего такого нету. Не знаю, сейчас будем смотреть, что придумаем. Ну, в общем, пока еще делал кое-что, заметил. Все-таки вот это вот, знаете, слепая установка с этих, короче, стабилизатора вот этих втулок, да? Вот хорошо оно просто осталось. И болт, в общем, сохранился. Мне просто фартануло. Скорее всего, он выкрутился. Я еще заметил вот этот вот, я говорю, какой-то стук непонятный. Видимо, его зажало этим стабилизатором. Вон он, этот. Я еще думаю, этот сменил. Скорее всего, причина тому, что плохо затянул. Но тут, сами знаете, да, какая у нас фишка в этом. Не затянешь ни хрена. Наверное, плохо затянул. Даже вон этот сам стабилизатор перевернулся. Вот это был удар. Вот. Иди сюда, блин. Поэтому надо вот этот теперь сейчас зачищать. Будем его тоже откручивать. Так что при замене затягивайте как следует. В общем, предположение у меня есть, почему так все произошло. Видите, сейчас уже ничего не цепляется, как будто бы все уходит нормально. Лечится это все силиконовой смазкой, вертовской ВДшкой. Я сначала вымыл, потом силиконовой смазкой захерачил. Скорее всего, это была смазка, которая я здесь ее мазал, забивал. Видите, здесь есть смазка, поэтому оно превратилась, а температура, она начала кокситься, возможно, потому что температура, сами знаете, какая здесь большая при кручении, то есть тормозишь, и, возможно, вот к этому всему и привело. И стал получаться уже такой скрип. Ну да, судя по болту, он отворачивается со временем. Видите, как выглядит болт, сточенная резьба. Здесь он потихонечку откручивается и начинает уже ходить. Вот, еще есть у меня такие предположения, что вот это вот ушко, я думаю, что там тоже как-то оно вырабатывается. Вообще вот это вот неправильно как-то сделано, я считаю. Надо было делать хотя бы на двух болтах с обоих сторон. Зачем вот это вот так его надо вставить, прижать, завернуть? Ну не геморрой ли это вообще? Это сейчас я, да, вот, например, стойку снял, и у меня получается, что я могу убрать уже более правее тягу, она не так уже будет мне сейчас мешать. А если этого всего не снимать, то получается тяга все равно находится. Например, если вы выкрутили колесо, но все равно оно так не выкрутится, получается оно вот примерно вот так, и ты мучаешься как. Вот, да, там можно поменять с опусканием подрамника, но
Геморрой еще тот. Я тогда, когда рулевой рейки менял, я опускал подрамник. Я бы не сказал, что мне прям так было это легче сделать. В общем, это вот еще одна из недоработок специалистов, харизму создателей, ёпта. Вот. Ай, да, подкрыл так и так, ободрал потом, слетел, короче. Пришлось вот колхозить что-то. И это самое, клепальником сделал. Так, ну ладно, сейчас будем это самое делать дальше. В общем, один совет: надо прикручивать нормально. Но я всегда старался нормально прикручивать этот болт, но оставлял так запас, чтобы когда вдруг придется опять с ними что-то воевать, не было проблемы открутить. Но, видимо, надо прикручивать от души в таких местах. От вибрации, видимо, все равно откручивается. Да, и ты еще это все делаешь. Все это делаешь как-то просто на ощупь пальцев. Даже засунуть ее вот сюда, это уже просто счастье, кажется. Остается только как-то накрутить вот этот болтик и быть счастливым. Вот так вот. Да ёпрст нахуй. Ну чё не видно нихуя? Ебать, такая камера просто. Да, спонсор нашей программы Люси Мобил. Вот. Это, короче, магнитная хрень, которая мне помогает доставать головки, которые улетают вот в эту жопу. Вот. Короче, жопа это вообще жопная, я бы сказал. Давно я и не занимался. Вспомнил все опять. Да это просто жопингаген, короче. Не могу еще закрутить. Ну, в общем, накрутил я. Все поставил. Теперь держится конкретно. В общем, какая подсказка? Когда вы этот маленький болтик туда засунули, то есть там снизу есть... Вообще можно переколхозить эту тему, переделать, да? Вот где он тут у нас? Не вижу я. Или... А, вот он под этим. Отсюда не видно. Короче, он между рычагом и подрамником, вот туда, если смотреть. Вот он, видите, да, вот это вот. Торчит часть болтика, да. На самом деле ее тяжело там привернуть. Ну, с той стороны очень как бы неудобно. Я сейчас попытался затянуть как следует. И неудобняк вообще полный. Вот. Можно систему, эту ниппель, немножко обмануть. Отсюда болт найти с мелкой резьбой, выйти туда. Ну или вообще другими болтами, получается, там даже резьбу захреначить насквозь, то есть болт там туда накидываешь, сюда он будет немножко вылезать, как бы. Ну, можно, короче, придумать, заколхозить, и не будет уже таких проблем при затяжке вот этой темы. Вот. А мне кажется, что даже когда уже тянешь, так как там неудобно, получается, как будто сбиваешь грани у болта, у самого уже, у шляпки. В общем, вот такие дела. По-моему, все рассказал. Вот. Скрип вроде пропал, все нормально. Сейчас все будем собирать обратно.